Ну і власне цієї тематики ми також розпочнемо із нашим наступним гостем. Це громадський діяч Леонід Леонід, ми вас вітаємо. Нада ну, наш гість, попередній співрозмовник Вадима, сказав і обговорювали цю тему, що наскільки от їх безперспективними є взагалі продовження мінських домовленостей і їх виконання. На вашу думку, наскільки вони є безперспективними і чому? Я не сказал бы, что они совершенно бесперспективны. Они сейчас имеют большую перспективу, они бы не проводились, если бы не имели перспектив. Я, в принципе, думаю, что хотелось бы сказать большое спасибо бывшему президенту Кучме за то, что он как общественный деятель ведет, как бывший президент, но бывших не бывает, и как общественный деятель ведет эти переговоры. Я хотел бы акцентировать свое внимание на том моменте, который, по-моему, не дает возможности и провести эти переговоры, и закончить их результативно. Я считаю, что с нашей стороны наша регулярная армия и наши добровольческие отряды имеют сейчас управляемость. Это на самом деле объединенная армия. А ДНРовские, ЛНРовские и прочие, прочие, прочие войска, или как их назвать, это малоорганизованные, неорганизованные группы очень вооруженных лиц со стороны, скорее всего, России. И... Поэтому договориться с армией, которая неуправляема, не представляется возможности. Видимо, возникли осложнения не с нашей стороны. Мы <клес> это и В этом главная причина, так? В том, я в чем, думаю, что в причина. этом большая причина. И в этом, о, видимо, организ... на сегодняшний день основная причина. Потому что оружие имеет свойство стрелять по классике и вообще просто висящее. А если оно в руках у человека, который вооружен, он стреляет, и никто не собирается, мы видим из сообщений, никто не собирается прекращать день, даже не день, а даже там полчаса тишины не обеспечивает по данным переговорам, по данному переговорному процессу. Поэтому... Я знаю из э, тех ну, батальонов, с которыми мы приходится общаться, с батальонами у нас есть общение, с представителями боевых батальонов, которые участвуют на стороне нашей регулярной армии, защищают нашу Украину в данной ситуации, их мнение таково, что они могут быть участниками переговорного процесса. Может быть сейчас, если президент Кучма, общественный деятель Кучма иные лица, которые принимают, готовят данные переговоры, прислушаются к мнению тех лиц, которые тоже добровольно защищают Украину. Если они станут участниками переговорного процесса, возможно, они с теми же людьми, с которыми они сейчас Вступають в конфлікт, знайдуть найдут язик. Тому Потому что там очень много людей і по нашу сторону, і по ту сторону баррикад, которые жили на данной території. Ну але ж я перепрошую, нідели. Ви щойно називали якраз плюсом е, нашої позиції в тому, що є чітка керованість, є чітка ієрархія. Я не тказує сьогодні. Е, чи не призведе от ваш можливий сценарій до того, що ми теж впадемо в таку легку форму анархії, коли будуть брати дуже багато людей від України участь у цих переговорах? Дуже багато не треба. Надо взять, може бути, уважаємо людей. У нас слава Богу, є ізберії командири депутатами Верховного Совета. Ну так, але поважена людина, це не посада, це уважаємось в Ува... увага... Таки, увага хто буде визначати, наскільки ця людина знову ж таки людина? Наши, наші наші збиратели зеленый. Ви пропонуєте командирів. депутатів народних з числа комбатів. Так, да, числа командирів батальйонів. Я считаю, що на данном етапі развития нашого Верховного Совета, его как органа. законодательной власти, они себя показывают пока как толерантные люди, они не делают бучу в парламенте, они очень себя ведут взвешенно, особо не делают тех вещей, даже которые происходили в предыдущей каденции парламента. Поэтому Поэтому у них є то здорове раціональне начало, коли не смогуть, навірно, участити в вопросах урегулирования мирного процесу. Я перепрошую. Ми зараз повернемося до нашої розмови. Стало відомо, що у полоні бойовиків нині перебуває майже сім сотень людей. Більшість з них вдасться звільнити до нового року. Про це повідомили у службі безпеки України. Більше про обмін військовополоненими нам розповість голова об'єднаного координаційного центру звільнення полонених при міністерстві оборони Юрій Тандіт. Він з нами на. Связку. Мы вас вітаємо, пане Юрію. Здравствуйте. Чи видно, когда начнется следующий этап обмена полоненными? И чи ведуться сейчас переговоры з этого приводу Переговоры ведутся постоянно. Мы на связи с представителями не только самопровозглашенных республик ДНР и ЛНР, а также с полевыми командирами. Uh, уверены, что после проведения минских переговоров возобновиться процесс освобождения наших ребят. Вы не дали ответ на на этапе сейчас эти Мы еще 9 числа готовы были участвовать в минских переговорах. Мы инициировали их и надеюсь, что они пройдут в ближайшие дни, 11-12 декабря. Це власне, це ми про мінські домовленості з вами. А я про перемовини з приводу обміну полоненими. Тобто лише після того, як відбудеться перемовини, черговий раунд перемовин у мінську, зможе далі йти мова про обмін ось цих 700 людей, які зараз перебувають в полоні. Я Правильно розумію? Об'ясню, як происходит процес переговорів. Большая група ребят, яких ми забирали 1 ноября, вони виходили як результат якраз з нашої сторони. выполнение договоренностей, которые были совершены в Минске. Пятый пункт как раз говорит о том, что мы должны освобождать процесс по схеме всех на всех. Украина со своей стороны выполняет эти договоренности, мы готовим большие группы. Кроме этого, параллельно ведутся переговоры с полевыми командирами со стороны Луганска, еще и добавляются так называемые казаки, которые имеют наших ребят в заложниках, и мы их тоже освобождаем. Переговоры проходят постоянно, но минские договоренности, они имеют большое значение для нас, потому что в результате решения этих договоренностей мы будем забирать большие группы. Есть у нас предварительное соглашение о том, что после нынешних или тех, которые мы готовим в минских переговорах, мы заберем большую группу ребят. Как угу. заявили в СБУ, ныне в полоне перебывает 700 людей. Мы уже про это сгадывали. Чи відомо, сколько из них військові, а сколько цивильных? Да, мы э, говорим о том, что Министерство обороны подтверждает около 180 человек, которые находятся в заложниках. Кроме этого, есть еще и представители так называемых э, Добровольческих батальонов их э, где-то около двух сотен, может быть, чуть меньше. Остальные это люди, гражданские, волонтеры. Э, есть э, еще несколько журналистов, э, которых мы тоже будем забирать. Сьогодні російські ЗМІ, посилаючись на представника так званої ДНР Дениса Пуширіна, повідомляли, що між Києвом та самопроголошеною республікою мала відбутися відеоконференція по скайпу. Таким чином повинні були обговорити місце і час перемовин контактної групи безпосередньо вже у мінську. Нібито ці перемовини зірвалися. Що вам про це відомо, Юрію? знаєте, е е є різні договорюваності е і. Главное, чтобы мы договорились все-таки уже э, не просто в деталях, а конкретно съехались в Минск и уже в Минске приняли решение. Украина готова э, к освобождению и самое главное, мы э, исполняем эти пункты, которые прописаны в Минских соглашениях. Че, отповедает действительности той факт, что перемовины по скайпу зірвалися? Да, но вы же сами ответили на этот вопрос. То есть, Я просто хотела, чтобы вы подтвердили. Не подтверждается информация, что они состоялись. А чему вы назирвалися? Вы знаете, я не готов ответить на этот вопрос, потому что есть разные причины, почему они могли сорваться. Мы э, не подтверждаем информацию, которую давали со стороны ДНР, мы только лишь можем говорить по факту, что их не было. Угу. Ну и, Юрий, на останок хотелось бы еще раз ваше подтверждение, подтверждение в том, что есть уже определенные договоренности еще до побед контактной группы в Минске, и когда они могут відбутися. Я надеюсь, что на этой неделе э, будет проходить встреча в Минске. Уверен, что эта встреча будет полезна для всех. Самое главное, что Украина открыта, и она исполняет... Э, Якраз пункти договорівності, які були підписані в мінські 31 первого юля. Ми вам дякуємо за те, що ви вийшли до нас на зв'язок. Отже, голова об'єднаного координаційного центру звільнення полонених при міністерстві оборони Юрій Тандіт був з нами на зв'язку. Ми повернемося до нашого гостя, яким є громадський діяч Леонід Сіваков. Леонід, отож ж ми далі крутимося навколо цієї теми можливих переговорів у мінську у черговий раз, і в експертному середовищі обговорюють таку тему, що інша сторона не виходить на переговори, бо не сформував ще умови, з якими вона готова працювати на цих переговорах, зважаючи на останні заяви Путіна, за якими він готовий віддати частину Луганської і Донецької області, які зараз контролюють бойовики, він, начебто, їх віддасть, але в обмін на щось. І от якраз у ці моменти на що він готовий віддати, обговорюються. Яка ваша версія, що може Путін попросити взамін? автономію цих областей, федералізацію України, зміну конституції, не вступ в НАТО? Про что может идти мова, теоретично? Ну, Путин злой гений нашего времени, конечно. Неизвестно, о чем он думает, и чем он хочет. Ну, и говорят, там друга российская, державная. Ну, смотрите, мысли у меня могут быть самые различные, но я думаю, что я скажу такую мысль достаточно откровенную, это как я думаю, именно я. Я думаю, что ему абсолютно неинтересна судьба нашей родины Украины. Его не интересует, что будет с Украиной, его даже не интересует, что будет с Крымом, его интересует личное свое будущее. Поэтому в своих, в своих условиях он будет выставлять те условия, которые максимально близки к нему, как к сохранению его президентского статуса, его управляемости его государством Россия. Поэтому это может быть вполне условия не вступления нас в НАТО, потому что приближается граница того же Объединенного, например, количества государств, которые делают коллективную взаимопомощь в обороне, может быть вполне, ну, автономия наша, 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 государственность его явно не интересует. Автономия, не автономия, судьба наших людей, которые живут в Донецке, в Луганске, его, его совсем не интересует. Поэтому я думаю, что в конце концов он выставит условия, которые максимально сможет ему. Вот вчера я видел, что он говорит о том, что ему непонятно, почему цены в России растут, почему такая инфляция. Это будет условие близкое к тому, чтобы не росли цены, не росла инфляция в России. А это может быть только макроэкономики, В договоренностях о фінансової взаємоднашені з западним міром, з тим же міровим банком, європейським союзом. То і то так Ви далі. прогнозуєте, що ці умови входження в черговий етап мінських переговорів вони формулюють не стільки для України скільки для представників ЄС? Абсолютно вірно гаразд Раз ви вже торкнулися теми НАТО. Не можу не запитати вас вашу думку з приводу призначення сьогодні Євгена Марчука відповідальним за контакти. Знато со стороны Украины, пан Налывайченко, сегодня его пафосно відрекомендовал. Чему Марчук? Я не знаю, насколько это было пафосно, я не видел этого сюжета, но к Евгению Кирилловичу я отношусь очень с большим большим человеческим уважением. Это действительно генерал, который в состоянии обеспечить переговорный процесс в любых переговорах, я считаю. У него достаточно для этого харизмы, достаточно знаний, опыта и всего остального. Поэтому я, например. Ну, Наша организация, я, мы будем довольны тем, что именно эта, эта личность участвует в переговорах именно по НАТО. Он понимает, что такое переговорный процесс. А НАТО это для меня тайна за семью Мы а сейчас не начинаем переговорный процесс с НАТО. Ну, надо, надо начинать. Если мы уже говорим о том, что мы отказываемся от передо мной две программы правительства, мы здесь явно делаем акцент на отказ от нашей там, внеблоковости. То есть мы понимаем, что мы внеблоковое государство, которое не дало нам безопасности. Наш статус внеблокового государства не принес нам безопасности в отношении как, будь какого любого. Короче, вот статус. Вы же юрист, насколько я Я адвокат и юрист. Да. Так, да. насколько взяли, корректный цей статус по заблоковости? Взагалі то в международной практике используют инший термин – нейтральная страна. Я не совсем юрист-международник. Здесь я не могу сказать правильный термин – это внеблоковость или нейтральность. Но я считаю, что это не меняет сути вещей здесь мы можем играться только в международные термины но вступая во внеблоковость мы раскрываем для себя границу возможного это заключение каких-то определенных договоренностей и поскольку делается акцент что мы должны коллективно защищаться от внешнего агрессора у нас пока не получается это делать самостоятельно то нато вполне тот орган который показал что он может. Защищать колективно ну, своїх членів в контексті теми НАТО. Новина про те, що можливий вступ України до НАТО лише загострить цитацію на Донбасі і посилить конфлікт України та самого альянсу з Російською Федерацією. Про це заявив політолог і радник кількох президентів Сполучених Штатів Збігнів Бжежінський. За його словами, локальний конфлікт може бути вигіднішим для Росії, оскільки може призвести до повної руйнації української економіки. За нинішніх умов членство в НАТО нічого не дасть ні Україні ні. І самому альянсу, крім того, в українському суспільстві існує глибокий розкол у ставленні щодо вступу в НАТО, заявив Збігнів Зажінський. Я думаю, що ось таку точку зору хотілося б, як ви її оцінюєте? В принципі, не можна сказати, що він не правий. Чому саме зараз пан Збігнів зробив цю заяву? Знакова фігура для міжнародної політики. Он знає, коли йому давати робити заяви, Явно ніспроста. Поэтому я не хочу отвечать, почему сегодня, вернее, я не могу точно ответить, к сожалению, нашим гражданам, почему сегодня. Видимо, неспроста, видимо, с определенной целью. При этом я хотел бы, что и почему сегодня, потому что, видимо, сегодня опри... получила свою глазку публичное освещение программа нашего правительства. У меня передо мной программа правительства Я Яценюка с полным текстом по состоянию до 27 февраля. Здесь есть три основных ключевых момента. Среди основных целей и задач нового правительства ⁇ это сохранение целостности и суверенитета государства. И третье ⁇ развитие всесторонних и добрососедских отношений с Российской Федерацией. Читаем то, что сейчас, сегодня, по состоянию на сегодня. Э, угроза независимости. Российская военная угроза, экономическая информационная агрессия. Уничтожение инфраструктуры и промышленности в Донбассе. Уничтожение констатируется трата экономического потенциала Крыма. То есть мы уже потеряли экономику и Крыма, и фактически Донбасса. Бжезинский говорит, а у нас что-то с экономикой. Так мы и говорим, у нас ее нет. В этих, в этих. Для Украины эта экономика не рабочее состояние. Человеческие жертвы, гуманитарный кризис, увеличение, все увеличение большего количества переселенцев. И энергетическая зависимость от России. Поэтому с учетом этих двух постулатов, то, что было по состоянию февраля и по состоянию на сегодня констатация нашего правительства, я думаю, Бзижинский тоже иногда ознакомляется и ему дают пресс-секретарь его по почитать то, что происходит в нашем государстве. Пані, ну он, я не просто що він озвучил ситуацію в ми стежить, так Як давній друг України Збігнів-Жезинський уважно стежить за нашою політичною ситуацією, але поки що не йде мова про вступ України до НАТО. За найскромнішими підрахунками нашого президента це років 5 треба готуватися, щоб подавати заявку. Здесь немножко, то, не... А, ну, немножко... Заре немножко не так. Ну, эти вопросы. то панштейн топанштейн, Майер, суби, дозволяет. Немножко не так. Опять а же, в той же, в той же программе правительства речь идет о НАТО, но в другом разделе нашей программы. И здесь речь идет о том, что в течение года в течение года будет приниматься некая программа взаимодействия с НАТО. В течение года. Поэтому не зря, Евгений Кириллович, уже... Ну, представлен як переговорщик, не зря озвучено Кабінета міністрів, що в течіні року эта програма будет. Ну, так, ця програма буде, ну, так, вона явно повинна з'явитися сьогодні завтра. Програма існує давно. Є комісія україна, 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 україна. НАТО, такої, такої НАТО. Нету. Ну, такої немає. Але мова не йде про подання заявки на вступ ще. Мова йде про те, що ми повинні переходити на стандарти НАТО. Абсолютно вірно. Це тривалий процес. І тільки після цього ми можемо подавати заявку. Чому виникають на міжнародній арені постійно ці коментарі: от, а зараз не треба, а зараз ми вас не чекаємо хоча є рішення самого НАТО будете готові, приходьте. Я думаю, подогревают ситуацію, що ми вже почти ми вже члени НАТО з нами надо тому що ми вже там недружественне государство. Надо з нами воювати. От як то я розумію, що это стимуляція для тих частей, тих неорганізованих груп лиц или организованных під інформаційним потоком, которые со стороны ДНР, ЛНР, ну вся наша Восточна Україна, то, то, та... грає на руку которая і ЛНР? Такими, такими заявленнями грає на руку. Пане Леоніду, ми вам будемо дякувати. Леонід Сіваков, громадський діяч, був гостем студии студії нашого каналу. І ми з вами рухаємося далі, аби знати більше.